Такие у нас дороги. Будущие дороги Порто-Франко. Дорога идет Хасан-Раздольная на стыке трех границ. И такая трасса на протяжении 10 километров. Ждем ремонта в течение полутора лет, если не двух. Начали класть асфальт, но правда в грязь и в лужи. Насколько хватит, не знаем. Вот так в дождь кладем, как обычно. Все по-русски. На воду лучше прилипает. Трасса Хасан-Раздольная. После дождичка кладем